Итак, вот такая вот у нас проблема. Чек не горит, потому что это Honda. Но такая беда с двигателем. Что же делать? Покупаем сразу же масла фильтра, помпа, антифриз обязательно синий, масляный фильтр, ГРМ с роликами, масло в двигатель, вот такое хондовское, масло в коробочку, почему бы сразу не поменять, и новый двигатель. Покупаем у Димы, ссылочка на Диму в описании, и все будет четко.